А ніхто зараз не замислиться над тим, а, як правильно потрібно виконувати ці вправи. Але у нас сьогодні в гостях тренер, професійний фітнес-тренер, яка працює в найкращому фітнес-клубі України. Це Світлана Лучкіна, яка, до речі, яка до речі надавала поради а, Руслані лежичку. Я запрошую Світлана вас до себе. Доброго ранку. Давайте я вже вас О, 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 Оставай, ось ось тут давайте тут щоб всі вас бачили, професійний тренер, ось яка гарна форма. Ось, власне, той ідеал, якого потрібно наслідувати всім. Друзі, і Світлана, в першу чергу, я хочу запитати у вас, як, що потрібно робити, аби, знаєте, є пісня у глюкози. У мене самая, самая, самая красивая попа. Є така пісня, що потрібно робити дівчатам, аби вони мали таку гарну попу, і, якби, і щоб вони співали цю пісню завжди, виходячи на вулицю. Ну, як мінімум, почати займатися. І, собственно, чимось усім... і. Так, сьогодні і займемося. Так, мы сегодня будем робити вправи, а вправи для покращення, для підтягнення наших сідниць. Сідниць, це дуже важливо. А з чого ми почнемо? Давайте розкажемо, тому що я, я, я впевнена, що дівчата вони хочуть накачати сідниць і вони хочуть одягати одяг, такий щоб а, показував правильно їхні якісь таких да, доступ. Вот. Ліна, я бачу, ви сьогодні серйозно настроєні подкачати свої ягоди. Я, я... Ви даже, я смотрю, обзавелись по цьому поводу нової Нова форма. Так. Вот. Ну і щоб не відкладати довгий ящик, ми приступимо к делу. Давайте, так. з чого ми почнемо? ми з базових упражні, много з И вот это самое классическое упражнение это классические приседания. Да? Mm -hmm. Чтобы правильно выстроить технику, мы используем подручный инвентарь It даже в домашних условиях. Вы с нами? Нет. Хорошо. Сейчас для я попробую что вы. Я справлюсь. Смотрите, что у нас есть дома. Это, как всегда, есть какой-то маленький стульчик, стопка книг или еще какой-нибудь. Диван невысокий, как минимум. Угу. Смотрите, что мы будем делать. Давай там мы там разворачиваемся пусть... спиной. Сюда, Чуть ближе, было да? Видно, так, чтобы было лучше видно половину. нашим глядачам. Размещаем стопы на ширине таза. Да? И садимся так, чтобы коснуться попой вот этого самого предмета. Да? А Потому как ближайший. людям обычно достаточно сложно... Координировать это движение, и они приседают вот где-то таким образом. А ваша задача, чтобы колени остались над стопой, таз максимально отвести назад и сесть так, чтобы бедра были параллельны полу. Идачка, хорошо. прошу. Я? я, я, конечно, хочу заработать. Вы видите, давите, что Да, чуть-чуть дальше отойдите, а то вы сейчас сядете на стол. Ровен еще... Еще... Я ровен сейчас еще не заниматься. Вот так? Да, еще, еще, вот. еще. И еще дальше назад. А корпус больше вперед. Ага, вот да? вот еще раз, чекайте. Вот таким образом. И руки, и, и руки можно перед собой, мне обязательно тянуть их вперед, Давайте можно я сложить я перед собой пусть, как пусть удобно. Пусть так, можно бы сручно, правда. Да, повторяйте. Вот. Значит, ага. в одном подходе у нас 20 повторений. Начинайте с двух подходов, постепенно увеличивая до трех-четырех. Второе упражнение у нас будут выпады. Да? Хож ходьба выпадами. Любимое Давайте упражнение всех тренеров в тренажерного зала. Будем идти? Ну, будем разом, так? Давайте да. разом. Смотрите, мы делаем шаг. Да, и садимся вниз. Я Делаем Он... шаг другой ногой. Ага. Третий. И, может, так как места у нас достаточно мало, будем ходить туда-обратно. Попробуем? Давайте так. Все, я пробую. Скорость параллельна. Да. Я, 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 я про... Скоро Скоро Скоро. да. Ой, фу, перпендикулярен. О чем я? Давайте. <с <с да, и шаг и... можно дальше. Попаша нога вроде как вперед, а другая нога, как моя, Сгибается, сгибается, да, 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 Шире, шире шаг, не бойтесь. Такие ощущения, я как страус, А теперь разворачивайтесь и идем обратно. шире шаг, шире, шире колено и у вас снова ось, выходит Нет, вперед, да, за носок, а оно не должно выходить. Опять же, можно использовать оп, я, я, подручные я средства. Пришла. Да? А теперь Представим, что у нас есть в доме. Всегда есть бутылки с водой, да? И чтобы увеличить интенсивность нашего упражнения, мы можем сделать его вот таким образом. Либо можно практиковать выпады даже в супермаркете с корзинками с продуктами. Но, но Попробуйте. Вы, но, но будет, может, дивно, если мы в супермаркете будем ходить с таким Выпад, вот выпадом. Чего не сделаешь ради упругих ягодиц. А, это, короче, можно как гирки, да? Вот так поднимать, нет? Ну, я думаю, что начнем мы удерживая их внизу. Вот. Ось. Я смотрю второе повторение уже гораздо лучше, нежели первое. Дается в знаки, правда? Да, давай я назад пройдусь. Только выпрямляйте полностью ноги. Ось так. Да. Вот. Значит, расстояние метров 30 вам нужно пройти... Один раз, туда-обратно. То есть, либо, если у вас 5 метров, туда-сюда 6. Просто знаете, Так, ну не выстачаете. Соответственно, тогда ставим бутылки и делаем без них. Давайте. Да. Ну, мы уже перейдем к следующему упражнению, да, переходим к изолированным упражнениям, более простым. Будем их делать на полу, лежа. Значит, ложитесь ко мне лицом. Да, yes. ложимся на спину, сгибаем ноги. Ноги на ширине таза, руки вдоль корпуса. И сейчас поднимаем таз до уровня с коленями и плечами. На выдохе, на вдохе опускаем вниз. Стопы у нас. Опускаем вниз. Стопы у нас чуть ближе к ягодицам. И при этом можно спевать, знаете, песню. У меня самая-самая-самая красивая попа. В таком варианте, я думаю, не менее раз 30 мы делаем. Два Двоста. подхода. И чтобы усложнить, мы забрасываем одну стопу на бедро. И делаем то же упражнение на одной ноге. Оста. А сколько разив? же 30? Тут 15-20. Сколько а, получится? А ты правого на ваше, да? За да, пупородие? потому как на одной ноге сложнее О, я подняться. Я не сказала. Нет? Мне не так приемнейше работать. Ну, значит, выбирайте <laughs> свой вариант. <laughs> вот все, так. Хорошо. И, конечно же, не забудьте сделать то же самое с другой ноги. Хорошо, сейчас мы я, переворачиваемся. Я, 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 просто, значит, чтобы разумела, я просто <свечес> чувак, у меня приплыв крови. Знаете, такие Вот, уже, вот, сразу. <свечес> я червона, мабуть, зараза. <свечес> да нет, нет, под гримом <свечес> не видно. <Положимся свечес> на живот, <свечес> Ложимся на живот. Ложимся на живот. Делаем еще одно чудесное упражнение. Сгибаем ноги, стопы вместе, так. колени в рост. Руки можно сложить произвольным образом. Нет, и смотрите, и сейчас ваша задача приподнять бедра над полом, да, сократив ягодицы, опустить вниз. Выдох, выдох. Движение не очень... Амплитудная, но, тем не менее, очень эффективное. А мы, мы, еще не зазначили, что эти вправы, дорогие, шановные можно выполнять в домашних умовах. И это не Да, так я, собственно, инвентарь подготовила так. из домашних условий. <laughs> да, вы не останавливаетесь еще. Вот раз 10. Раз 10. Да. Я да. уже просто не смогу говорить. Вот, Значит, ви, сейчас проходил чемпионат мира по бодибилдингу, mm -hmm. бодифитнесу на этих выходных. И, значит, э, девушка, которая заняла второе место по мисс-бикини uh -huh. у Усманова Катерина, она выложила в Инстаграме как раз вот серию этих упражнений. Собственно, и сегодня я решила поделиться ими с вами. Я oh, думала, ну, это вообще событие. Нет, ну, конечно же, uh -huh. кое-что от меня. We... Хорошо. И последнее у нас будет упражнение. Да. Колено-кистевой упор, либо локтевой. Тут уже выберите для себя более uh -huh. подходящее упражнение. И будем отводить, значит, ногу назад, а, толкаем да, пяткой да, да, потолок. Толкаем вверх, да. Выдыхаем при этом. И какие-то, там заклинания. Да, шел, только шел, колено постарайтесь вывести плана. за себя. Да, выровняться, посмотреть вниз, ага. напрячь живот. Да. да, и вот сейчас толкать потолок. Ага, то да, ты просто выправляешь. Да. Ну, давайте, давайте я сама спробую. Замечательное изолированное упражнение для большой ягодичной мышцы. Ну, действительно, я вот вид чувак, значит, покрашены, знаете? Вот прям с первого Да, раза. Вправо, <laughs> смотрите, каждых упражнений вы делаете то количество повторений, которое я уже говорила раньше, в два подхода. Постепенно, через неделю, если вы будете их выполнять ежедневно, через неделю вы можете уже перейти на три подхода, через неделю на четыре. И через месяц вы заметите ощутимый результат. То есть ваши ягодицы станут более упругими и аппетитными. То есть через месяц, если я правильно вижу, можно будет а, подругам показывать хизуватись. ось Ой, Ну, конечно, таких глобальных результатов как вот у мисс Бикини ага. не будет, но, но тем не менее, Светлана, а тут у меня вопрос: а чему могут выполнять эти правые человеки? Человеки? Так, конечно же, у нас же мышцы в принципе прикрепляются к одним и тем же местам, но мужчины гораздо меньше озадачиваются своими ягодицами, а, потому как им не свойственен целлюлит. <свес> Замечали ли вы когда-нибудь, что у мужчин на ягодицах целлюлит не встречается? Нет. Ну, единственное, что я едаю, и такие обвисли бывают, такие э, седницы, но, ну, может быть, с веком дается, правда? тут, можно их подкачивать? Конечно, я конечно, можно, но мужчины предпочитают на самом деле базовые упражнения и с весом. То есть, 2-3 упражнения – это приседания, становые тяги. І... Знаєте, що я вас хочу запитати? Що у вас найбільше найбільше мотивова? Віталій <ріст> Там, мене, О, мене так. звати Віталій. У Мене є, просто виникло питання: а чи можна всі після цих всіх вправ? От коли ми це все зробили, так а, значить, відрізти собі кусочок іменинного торта Едуарда Приступи, який теж сьогодні з нами можемо його показати. Я думаю, і от значить, ї... торти, їсти з'їсти скільки друзі, скільки можна з'їсти? Питання, скільки можна торту з'їсти після таких вправ, щоб нічого не сталося негативного з нашими сідницями? Ну про торт я вам рекомендую забити вовсі поэтому що серйозно не можна, Не можна це да. орієнта. Головне пити От водичку, основний важливі. Ну, то есть. Э, да, еще не, просто дивіться, э, зранку ми це все робимо, да, займаємось да, да, спортом, все. Що після цього можна вживати, що можна їсти? Що можна да. їсти? Білковою піщу плюс клетчатку, ідеальний варіант. Ну з першої половині дня це в виде каш. Ти хочеш конкретно почути які продукти? Молочні продукти. Я зараз в ролі будувати молочні продукти, творог, наприклад, кефір морський мала увазі, так? Сир, так, сир, а молодший теж спеціальна назва. Я тебе залишаю стремером. Дякую, дуже дякую, що ти мені допоміг. Власне Світлану, ще мене питає, що вас мотивує. прокидаться в ранце, работы вправы и показывать всем вашим а, ученикам эти вправо чтобы они поддерживали свою форму в доскональнее, досконально так, так скажем. Моя мотивация вырабатывалась годами, поэтому это уже не просто мотивация, это стиль жизни. Я с пяти лет занимаюсь спортом, поэтому на самом деле мой организм просто требует, ему необходимо это как наркотик, да, то есть люди имеют зависимость. Кто угу. там? В общем, от разных вещей, преимущественно это какие-то не очень хорошие вещи, алкоголь, наркотики, так, либо так, курение, так, так, либо сигареты. А у меня есть зависимость, например, от физкультуры. Да? Но, то есть на данном этапе я не профессиональный спортсмен, но поддерживать себя в форме, чтобы подавать пример своим угу. подопечным, я обязана. Правильно, потому что, как завжди я говорю в конце своей рубрики, что краса завжди мая бути в тренде, и спорт тому, как бы... Надає перевагу, правильно? Тобто він надає перевагу, щоб ми виглядали гарно, спортивно, фізично, і наші м'язи працювали в тонусі. Але е єдине, що е є таке прислів'я, що так. в красивому тілі має бути здоровий дух. Я його можу трішки е по-іншому навпаки сказати, що в здоровому дусі має бути крас красиве тіло, правильно? Тому чому? Тому що. Е Наша е, душа, наше тіло, і ти бачиш, що попа, як як, як, як ми робили uh -huh. для попи, для покращення правильно, yeah. для закачування, Вона є основною із частин цього тіла красивого, uh -huh. і ми завжди маємо підтримувати не лише попу, а інші частини тіла.